Hi guys, I'm Seth, owner of Warthog Defense. Welcome to our channel. Welcome to the new update on Ukraine. We have some great footage today. We will start with something which is very eerie, very interesting. It's great footage. It's Russian though, but never mind. And later we will see something that we are seeing all the time from Ukraine, Russian soldiers complaining. Let's start. These Russian infantrymen were sent to storm Avdiivka. I can show you what happened to them, but the footage is too gruesome. On the other side, this video has a fantastic atmosphere. It's like out of a Zack Snyder movie. We haven't seen or held an assault rifle yet. Russian soldiers complain that they are being sent to the front without training. But that's exactly what Putin's plan is. He has a huge amount of human resources for meat assaults. Вот ты прикинь, вот снимай меня. Прикиньте, нам, вот мы 26 числа здесь находимся, нам, блять, офицеры врали нахуй в лицо, что мы тероборона. В итоге сейчас вышел подполковник, сказал, что первый раз это слышит. Оказывается, у нас просто стрелковое подразделение, блять, мы штурмовики. Мы штурмовики, блять, мы не тероборона. А нас сейчас только об этом. Мы автоматы еще даже не видели. Автомата не держали, блядь. Автомата не держали 2 недели. Вообще, вот сегодня пришли на полигон пометать гранаты, блядь. Сказали, гранат нету, нахуй. Не дали даже автобус назад. Мы пешком с полигона, блядь, пришли сюда. 10 километров. Назад, 10 километров, блядь. Оттуда пришли сюда, блядь. Как под офицерами, нахуй, воевать, блядь. Они продадут там же, нахуй, нас на Украине, ебаный. Хуесосы, блядь. The Battle of Krinky equipment loss numbers as of 22nd December 2023. In summary, 65 Russian losses versus 0 Ukrainian losses. Note that this is a largely dismounted Ukrainian operation across the Dnipro River, so 0 Ukrainian equipment losses is not surprising and does not necessarily reflect the situation for Ukrainian personnel on the ground. Bergen Panzer II is evacuating damaged Humvee here. This is archival footage of the detonation of a Russian MTLB on a Ukrainian mine. Some died, while some survived. Ебать, колотить. Нормально, Артур, нормально. Фу, бля. Жесть, Артур, все будет, заебись. Домой скоро приедем, ничего страшного. Давай куда-нибудь надо тебя укрыть. Бля, Укрытие где? Где, блядь, укрытие? Смотрите, что вы стоите, смотрите, блядь, на эти кусты, ебан.
Я так и знал, что так и будет. Я Артур тоже знал, я тебя понимаю. Ой, блядь. Давай. Пацаны, давай далеко не уходите. Блядь, не стойте толпой, во-первых, блядь. Так, Подойди. Джек! Джек! Это, Рудик! Это у нас что? Это... Давай я пойду туда, пацанам помогу. Погодь, Артур. Минус мотолыка и 300-е. Да. Не ход? Да, нет. Наводчик, не ходу, пизда. Носилки у кого есть? Пизда. Now let's see some pure Russian propaganda. Some of you are asking why are we showing that on this channel? Well, we want to show you Russian mentality and Russian way of thinking, and then that mentality has led to the attack on Ukraine. Польша. Власть вроде сменилась, а понятно, что и та, и та. Attention, Poland. Russian propagandists tell their audience that Poland is a serious threat to Kaliningrad region and Belarus. Польша. Власть вроде сменилась, а понятно, что и та власть русофобская, да, и накачка армии. Они теперь рассуждают, что, дескать, если Россия победит на Украине, то следующая Польша. Но хотел бы напомнить, что, во-первых, в Польше нет десятков миллионов русских, чьи права ущемляются. Польша не бомбит свои территории, которые как бы в свое время находились в составе Украины, да, и нет никаких оснований нам вмешиваться. Но что делает Польша? Она серьезно угрожает и Калининградской области, и самое главное, нашему главному стратегическому союзнику, это Беларусь. Поэтому Россия тоже вместе с Белоруссией обязана отвечать на эти вызовы. Above, no one can provide any facts that Russia destroyed Ukrainian cultural heritage, says the hypocrite Lavrov. Below, just several of Ukrainian cultural landmarks destroyed or ruined by Russia. The list is actually much longer. За так называемое разрушение украинского культурного наследия, хотя никаких фактов никто предъявить на этот счет не может. Их просто не существует. Так же, как нет никакого права у ЮНЕСКО осуществлять атрибуцию вины. Это признают, кстати, сами сотрудники секретариата ЮНЕСКО в частных беседах. Moldova intends to withdraw from almost all agreements within the Commonwealth of Independent States by the end of 2024. The great geostrategist Putin has moved yet another country further away from the Russian orbit. This was told in an interview with local television by Doina Gurman, an MP from the Party of Action and Solidarity and head of the Parliamentary Committee on Foreign Policy, as quoted by Newsmaker. The CIS was formed following the Soviet Union's dissolution. Its working language is Russian. In 2008, Georgia withdrew its membership after Russia invaded it. Ukraine ended our membership after the Russian invasion in 2014. Russian spokesperson for Foreign Affairs Ministry Zakharova. Moldova's decision to leave CIS is a mental dead end, will worsen the life of the people and humiliate their dignity. It's obvious by Russia's reaction that Moldova made the right decision. Знаю, мне кажется, они уже сами не понимают, что говорят. Мне кажется, они зашли в какой-то абсолютно логический, а возможно даже и ментальный тупик. Они сами ухудшают жизнь своих граждан. Они делают все, чтобы граждане Молдавии страдали от целого ряда предпринимаемых ими мер. Они унижают достоинство своего народа, отказывая ему в праве даже на свой национальный язык. А когда они видят, как другие страны помогают и своим гражданам, и своим соотечественникам, видимо, это вызывает у них вот такую дикую злобу, озлобленность на уровне каких-то, я бы, вы знаете, сказала, звериных инстинктов, но, честно говоря, животных не хочется обижать. Это русофобия молдавского руководства, и она стала приобретать еще более гротескные формы. Вот просто интересно, а как людям, которые подобное заявляют в Кишиневе, я не знаю, можно будет объяснить своим гражданам,
продолжающуюся массовую раздачу румынского гражданства жителям Молдавии. Большинство граждан, как я уже сказала, Республики Молдова относятся к России с большой симпатией, если не сказать больше, любовью. И по-прежнему видят в нашей стране привлекательное место для учебы, работы, лечения, туризма, отдыха и так далее, и так далее. Просто для собственного будущего. Не случайно молдавская диаспора в России насчитывает несколько сотен тысяч человек. And for the end, the Indian Coast Guard has reached the Israeli-linked tanker MV Chem Pluto after it was struck earlier today by a suicide drone launched from Iran. The vessel is carrying crude oil from Saudi Arabia to India. 20 Indian sailors are on board. Thank you guys for watching. I hope you like this video. Stay with us, stay with Warthog Defense. We will have another update tomorrow and stay strong. Thanks for watching, and don't forget to subscribe. Also, if you want to support Warthog Defense, please become our member and get early access to new videos, exclusive members-only videos, and become administrator in comment section. The membership link is in the description. Rescues every day. We had a guy last week at 6 rescues in 6 days. You know, he's doing the job every day.